Не любила, но плакала. Нет, не любила, но все же лишь тебе указала в тени обожаемый лик. Было все в нашем сне на любовь не похоже. Ни причин, ни улик. Только нам этот образ кивнул из вечернего зала. Только мы, ты и я, принесли ему жалобный стих. Обожание нить нас сильнее связало, чем влюбленные с других. Но порыв миновал, и приблизился ласково кто-то, кто молиться не мог, но любил. Осуждать не спеши, ты мне памятен будешь, как самая нежная нота пробуждения души. В этой грустной душе ты бродил, как в незапертом доме, в нашем доме, весной. Забывший меня не зови, все минуты свои я тобою наполнила, кроме...